Он для меня как отголосок детства, счастливейшего детства моего. Мне грезилось, что добрый мир наследство нетронутым оставит мне его. Я девичьи печали пеленала лоскутиками снежной бересты, и не умом, душой осознавала, что с каждым ее деревцем на «ты». Вот и теперь, былое вспоминая, он через годы дорог мне вдвойне. Здесь бабушка моя, тогда еще живая, впервые рассказала о войне. Бессонной зыбки малыши уснули, от страха ныло сердце в глубине, но капли дождевые не спугнули тревожный стук, раздавшийся в окне. Был голос тих, сочувственно приветлив, шуршал намокший нищенский наряд. Она услышала, что к ним с рассветом в село придет карательный отряд. Она стрелой метнулась с колыбели, бегом собрала легкий узелок. Ее больная мать сползла с постели, поволоклись, не ощущая ног. Они бежали молча и сурово, а в мыслях билась: пощади, Творец! Поскальзывалась тощая корова, на ней в корзине восседал малец. Его братишка в синем одеяльце будто застыл на маминых руках. Лишь разовелось личико овальца, читалась в глазках мудрость старика. Они потом узнают, как предание рассветный луч от зарева померк, и криками проклятий и рыданий вдруг огласился весь Гриневский верх. Что в воздухе, еще ночном и чистом, работал шмайсер при предрассветной мгле. Расстрелянные жены коммунистов, расстрелянные дети коммунистов лежали на растерзанной земле. Как полицаи шли от дома к дому, услужливы, старательны и злы, и свечи хат, сложивших под солому, оказывались скопищем золы. Чужая речь холеных иноземцев и крепкое российское словцо. Уже к утру нагрянувшие немцы разыскивали наших беглецов, а тех вела знакомая дорожка. Радушно встретил молодой лесу, но волчий вой начавшейся бомбежки вздымал фонтанами лесной песок. Почти ползком добравшись до овражка, своими спинами закрыв детей, они спасались от лавины вражьей, и только Бог хранил их от смертей. Валили сосны, бороздив корнями душистым свой голчатый настил. Лежали меж деревьями, обнявшись, испуганные странники без сил, а небо все темнело и темнело ревущими крылами черных птиц. Осенний дождь щека окаменела, порой лишь придавал подобие лиц. Им было суждено, как сотням тысяч, перенести 7 адовых кругов и в памяти своей страданием высечь всю цену жизни страшных тех шагов. А после уже сделался привычным, бежали к дому промежутки битв, в обугленных полянах земляничных читали слог утраченных молитв, просили и ночлег, и подаяние, нашли тепло чужого очага. С любимыми не мыслили свидания, огнем дышала Курская дуга. В трудах мытарских подрастали дети, мужала быстро молодая мать. Свой довоенный беленький беретик она едва на хлеб смогла сменять. Как выжила она в жару тифозном, как стала после, знает один Бог. И как терялся в воздухе морозно
женщина, живая рана, в ней нет недавности, лекарства нет. Кому расскажешь, отчего так рано ты посидела в свои 20 лет? Быть может, там, в спасительном овраге, полвека сразу пряди намело. От материнской, неземной отваги разбилось вдребезги земное зло. Я помню, как она ласкала ветки, водила в лес меня встречать зарю, как клад храню в себе мгновения эти, и небо, и судьбу благодарю. Через утраты, годы и усталость, как через сосны мчусь наперерез. То мало ли, что мне навек досталось, то много ли, что мне навек досталось. Ты, память детства, мой мальшанский лес, прощай, мой лес, по осени янтарной, прости мою безликую любовь. Ты весь в порубках, вряд ли санитарных, и не смола на пнях сосновых. Кровь